Посмотрите на этот дом. 440 квадратных метров в настоящей итальянской вилле 1970 года постройки. Галерея с видом на сад, 4 камина, хрустальные люстры, лепнина на потолках. Моя клиентка искала именно такое. Тоскана, большой дом, много спален. Я нашла этот объект, договорилась о просмотре и приехала сюда специально для нее. Она отказалась. Сейчас я покажу вам все. И красоту этого дома, и то, что скрыто за красивыми фотографиями, а еще расскажу, во сколько на самом деле обошлась бы эта покупка. Оставайтесь, будет интересно. Итак, вот объявление. Вилла в Масса-и-Коциле. 440 квадратных метров. Цена 400 тысяч евро. Построена в 1970 году. На фотографиях просторные комнаты, высокие потолки, большие окна. Все выглядит достойно. Именно поэтому я предложила этот вариант клиентке. Смотрите на описание. Квартира на 2 этажах с 3 спальнями, кабинетом и гостиной. Это первый этаж. На втором еще одна спальная с гардеробной, гостиной со своей кухней и террасой. Плюс с обратной стороны дома 2 отдельных апартамента с собственными входами, один на 1 спальню, второй на 2. Итого, один большой дом с возможностью принять большую семью или сдавать часть помещений в аренду. На бумаге почти идеально под запрос моей клиентки. Обратите внимание, среди фотографий в объявлении на сайте нет ни одного снимка нижних квартир. Я поняла почему, когда приехала на просмотр. Когда я вошла в этот дом, моей первой реакцией было «вот это да!». Не потому, что он плохой, а потому, что он невероятно аутентичный. Здесь сохранился целый мир итальянской буржуазии 70-х годов. Такие дома строили не для перепродажи, их строили для жизни, для большой семьи, для приемов, для нескольких поколений. Посмотрите на эти люстры. Такие сейчас можно купить только на барахолке. На стенах настенные бра в тон люстрам, везде настольные лампы, картины в рамах. Потолки, обратите внимание, с гипсовой лепниной. Вот эти розетки вокруг люстр – это ручная работа. Сегодня так не делают. А если и делают, это стоит очень дорого. Камины. Их здесь 4 в разных комнатах. Облицованы деревом, ручная резьба, благородные пропорции. И это не декор из каталога. Это часть архитектуры дома. В Италии есть целый пласт такого жилья. Дома, построенные в 60-е и 70-е годы состоятельными семьями. Они вкладывали в качество материалов, в детали, в долговечность. Это полная противоположность современному минимализму в стиле Икеа. Здесь все тяжелое, богатое и с историей. И это жилье сейчас продается, потому что дети выросли, уехали, а содержать такой дом дорого и сложно. Ну а теперь посмотрим внимательнее. Полы. Везде ковролин. Старый. Ему, судя по всему, столько же лет, сколько дому. Его нужно снимать. Вопрос в том, что под ним. Иногда под этим ковролином прекрасная плитка или паркет, которые просто ждут своего часа. А иногда это стяжка, и тогда полы надо делать с нуля. Потолки. Лепнина красивая, но посмотрите по углам. Побелка осыпается. Это не катастрофа, но это работа. А реставрация лепнины – дело тонкое и недешевое. Окна. Деревянные рамы. И это хорошо. Дерево при правильном уходе служит долго. Но стеклопакетов нет. Просто стекло, как в 1970 году. Это означает потеря тепла зимой, шум с улицы и конденсат. Замена окон во всем доме такого размера
Это огромные деньги. И, кстати, это одна из возможных причин плесени – постоянный конденсат на холодном стекле. Отопление. Система старая, по виду оригинальная, 1970-х годов. В таком доме это означает полную замену. Новый котел, разводка, радиаторы на 440 квадратных метров – это серьезные деньги. Электрика – то же самое. Старая проводка в доме такого возраста – это не просто неудобство, это требование итальянских норм безопасности при продаже. Все будет нужно переделывать. Стены. В одной из комнат плесень. Вот она. На сайте этого фото, конечно же, не было. Плесень на стене – это не просто косметика. Нужно понять источник, протечка кровли, конденсат или проблема с дренажом. И пока источник не устранен, красить бесполезно. При этом, я хочу подчеркнуть, конструктив дома выглядит надежно. Стены толстые, перекрытия крепкие. Это не аварийное жилье. Это жилье, которое требует полного обновления всех инженерных систем и косметики. Но фундамент здесь хороший. Фундамент во всех смыслах слова. И в прямом, и в переносном. Теперь давайте честно посчитаем. Цена объекта 400 тысяч евро. Но это только начало. Замена системы отопления на доме 440 квадратных метров по итальянскому рынку – это от 20 до 40 тысяч евро в зависимости от выбранного решения. Полная замена электрики – еще от 15 до 25 тысяч. Полы, снятие ковролина, работы в зависимости от того, что под ним, назовем ориентировочно от 15 до 30 тысяч на такую площадь. Окна. Замена на стеклопакеты по всему дому – это от 15 и минимум до 30 тысяч. Плесень, гидроизоляция, устранение причины – от 5 до 15 тысяч, зависит от источника. Реставрация лепнины, покраска потолков и стен – от 10 тысяч. Итого только по основным статьям от 80 до 150 тысяч евро сверху. И это без кухни, без сантехники, без отделки апартаментов с обратной стороны дома. Реальный вход в этот объект от 480 до 550 тысяч евро. И это еще до нотариуса и до агентских. Именно поэтому моя клиентка и отказалась. Не потому что дом плохой, а потому что реальная цена сделки вышла за ее бюджет. Ну и раз уж мы заговорили о реальной стороне покупки, расскажу вам, как прошел сам процесс. Я нашла объявление, позвонила агенту. Первый звонок, она сказала, что ей нужно согласовать просмотр с хозяйкой и перезвонит вечером. Не перезвонила. Через 2 дня я позвонила снова. На этот раз у нее рабочие, она занята, перезвонит вечером. Снова тишина. С 3-го звонка мы наконец договорились о встрече. Я приехала на объект, жду агента, ее нет. Я ей звоню, она говорит, что она подъезжает, адрес она не называет. Когда она наконец появилась на объекте, она мне говорит: один адрес, я еду туда. Оказывается, она перепутала улицу. Она мне называет настоящий адрес, я приезжаю. И, наконец, мы с ней встречаемся. Дальше мы, наконец, попадаем в дом. Агент мило беседует с хозяйкой, попивает воду и время от времени показывает что-то и мне. Я рассказывала раньше об итальянских агентах. И вот живой пример. Их задача в большинстве случаев – просто открыть дверь. Все остальное – ваша работа. При этом комиссия агента в Италии от 4 до 6%.
На дорогих объектах иногда удается договориться до 2%, но 2% от 400 тысяч евро – это 8 тысяч евро только с покупателя, столько же с продавца. Итого сделка генерирует минимум 16 тысяч евро комиссионных за то, что кто-то открыл дверь и сел пить кофе с хозяйкой. Я не говорю, что все агенты такие, но нужно понимать, с чем вы можете столкнуться, и закладывать это в бюджет с самого начала. Вот такая история. Эта вилла настоящая. Она построена людьми, которые любили красоту и умели жить. Здесь есть характер, есть история, есть то, что никогда не появится в новостройке. Но покупка недвижимости в Италии – это всегда история с несколькими слоями. То, что написано в объявлении – это первый слой. Живой осмотр – второй, а смета на ремонт – третий. И только когда вы сложили все 3 слоя, вы знаете реальную цену входа. Если вы думаете о покупке недвижимости в Италии, пишите мне. Ссылки и контакты в описании. Ставьте лайк, если видео было полезно, подписывайтесь, впереди еще много таких историй. А у меня на сегодня все. Всех обнимаю и до встречи в следующем видео. Пока!